состояние. Скандал с врачом американской сборной по гимнастике, насиловавшим спортсменок, привел к отставке руководства Федерации по гимнастике США. Дает ли чистка до Олимпийского комитета, выяснял Алексей Веселовский. Глобальные вызовы в современном мире. Сегодня в Давосе открывается Всемирный экономический форум. Главная интрига. Появится ли здесь американский президент? Обо всем этом Вадим Глускер. И позвал на футбол. Путин провел переговоры с президентом Аргентины. Добро пожаловаться! Ростуризм объявил гостиницы, которые, по его мнению, завышают цены на время футбольного чемпионата. Список изучил Денис Талалаев. В Калининградской области наступили морозы, и оставшиеся тут на зимовку стаи лебедей теперь нуждаются в помощи. Почему пернатые не улетели в теплые края, узнала Вероника Николаева. Здравствуйте, вас приветствует информационная служба телекомпании НТВ. Это программа «Сегодня». Ведущая Лилия Гильдеева И Василий Максименко. Громкий сексуальный скандал с домогательствами в Олимпийской сборной США сегодня получил новый поворот. В отставку подало руководство Федерации гимнастики.